Алые маки, словно ворвавшиеся на поля, одна из примет весны в Средней Азии. Старая пословица киргизских кочевников гласит: «Где развел костер, там и дом». Вот так, наверное, и было когда-то положено начало Пишпеку, маленькому оазису, вставшему на древнем караванном пути. В ведомственной записке о Пишпеке говорилось: в городе 6 фонарей, но стекол в них нет. Вообще же было проще говорить о том, чего здесь не было. Не было ни заводов, ни электричества, ни водопровода. Прошло 100 лет, и на месте темного захолустья поднялся город Фрунзе, столица советской Киргизии. Весна в этот край, в этот город, пришла в октябре 1917 года. Памятники рассказывают о том, как шла здесь трудная борьба за власть Советов. Фрунзе без преувеличения называют городом-садом. В нем больше 20 парков и скверов. На каждого жителя приходится около 70 квадратных метров зеленых насаждений. В праздничных майских колоннах идут машиностроители, химики, текстильщики, приборостроители, энергетики, студенты. Они определяют ритм жизни сегодняшнего города. Май во Фрунзе — это красочность национальных нарядов, буйно зеленеющие вековые деревья карагачи и знаменитое блюдо киргизской кухни. Весна пришла в город, выросший в степи и ставший садом. С его улиц, идущих на юг, открывается панорама седых вершин Тянь-Шаня.